Вітаю вас на каналі TV4, З вами Анатолій Крохмальний. І ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми їх завжди в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в західній Україні музичному центрі Бастер. Сьогодні у «Галкліпі» ми продовжуємо знайомство з музикантом-аранжувальником Костею Тараненко. Костя Тараненко у Галкліпі. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. у нас. Потом так получилось, что начал в составе меняться, постоянно люди начали меняться. Да, еще очень важный момент, конечно, и всем коллективам тоже был бы такой совет. Каким-то образом нужно создавать в середине коллектива некую, так скажем, ну назовем это семейной аурой какой-то такой. То есть, если есть... Это как похоже, может быть, я почему-то сейчас вспоминаю кирпичная кладка. Если кирпичи стоят все ровно, плотно, это хорошая монолитная стена. Если там что-то какой-то кирпичик вылазит оттуда, то стена имеет как бы возможность упасть, упасть. Поэтому было бы очень хорошо понимать бы это людям. Но если развивать коллектив дальше и, и если все это понимают и надо как бы стараться понимать друг друга, есть у всех есть проблемы какие-то, сто процентов. Нет идеального. У меня могут быть какие-то проблемы, еще у кого-то. Но надо стараться находить компромиссы, потому что от этого может страдать вся эта кирпичная, так скажем, стена. Она может просто рухнуть. А по одному кирпичику это не стена будет, а просто камушки валяются разбросаны. И вот, к счастью, я к этому пришел, к этому понимаю, так скажем. И стараюсь всегда об этом говорить ребятам, что жизнь продолжается. И для того, чтобы сделать что-то хорошее и классное, продукт хороший, нужно много на это потратить времени. Знаю по себе. И помимо того, что нужно потратить время, нужно еще иметь терпение друг к другу, чтобы всем вместе быть как одним организмом. И чтобы все вместе записать альбом, ну то есть заниматься тем, чем должен заниматься музыкант, по большому счету. А если из коллектива будет уходить кто-то, кому-то чего-то не нравится, и они будут развиваться в этом коллективе, то он пойдет в другой коллектив, понятно идти, и там будет то же самое это как все равно, что, ну, понятно, что и там, то есть человек себя не меняет, не думает о том, чтобы поменять себя, возможно, а приспосабливается к каким-то обстоятельствам другим. Я пойду туда, а вдруг там лучше. Ну, там, там не лучше, там то же самое. А потом начинает бегать по коллективам или по каким-то другим, и как с работой любой, и понимает, елки палки а зачем я оттуда убегал, или там, вот, вот как-то в таком духе мы все. То есть не совсем разумно, так скажем. Но, тем не менее, мы все люди, и как бы тут вариантов нет. И значит, потом как-то получилось так, что Толя потом, куда-то ему надо было уезжать, мы пригласили другого бас-гитариста, Сережилищу, такой, Леша его все знают, так скажем. И вроде бы как бы стабилизировался коллектив. Ярына, значит, Рябеневская, прекраснейшая вокалистка. Мы с ней многое сделали, даже начали писать свои песни авторские. I remember every whispered phrase in your case. But I don't explain why I on my face. Now it seems to on trained. I don't exchange this page. I should like you so. Why do you break my love? Why do you let me go? Why do you let me go? I should. I like you so. Why do you break my love? Why do you let me go? Why do you let me go? I should like you so. I should like you so. Таким уже э, почувствовалось в нем потенциал, профессиональный такой потенциал. Уже с этим коллективом можно было бы уже, как говорится, край буронефти. Так уже. Э, но опять же есть какие-то все-таки нюансы. Вот гребеневский значит надо было уже где-то куда-то чего-то еще. Что-то вот где-то не устраивало я в коллективе. Возможно, я в какой-то степени э, являюсь э, таким, так скажем. Э, Моментом в том, что она ушла из коллектива. Ну, мне так кажется, потому что да, я достаточно требовательный, как к самому к себе, поэтому в коллективе я достаточно требовательный, и мне бы хотелось, чтобы, эм, ну, не то, что там... Э, тиран прям какой-то. Нет. Просто чтобы люди понимали, к чему и зачем они двигаются. И что есть вещи важные в жизни. Если человек выбирает э, вставить выше чего-то что-то, то ему надо тогда и за этим идти. То есть делать свою жизнь э, так скажем, более настоящей. Вот прекрасный был состав Серына и Гребеневской, значит, и Макух Андрей, да, и Толя Макара, и, значит, и Володя Вашичный саксофонист, тоже великолепный музыкант, Володя Костык, барабанщик, прекраснейшие ребята, то есть вообще, мне просто, я начал понимать, что мне повезло вообще собрать такой коллектив, потому что где бы я даже не был, вот в Киеве, там, где таких музыкантов, они, может быть, об этом даже не знают, потому что в силу того, что молодые и особо а там нигде там не были, никуда не ездили и не могут, возможно, по достоинству оценить себя по-настоящему. Но если бы они побыли, потусовались и поездили, они бы это прекрасно понимали. Я им всегда об этом говорил. Говорю, у нас коллектив обалденнейший, нельзя этого терять. Да, мы можем, если что-то не получается, мы можем потренироваться, позаниматься, и все у нас будет хорошо. Поэтому надо держаться. Держаться надо, как бы там ни было. Потому что есть периоды и хорошие, но есть периоды и не очень хорошие. А вот именно эти не очень хорошие периоды надо именно выдержать со стойкостью. Ну, кто-то, к сожалению, так немножко не выдерживает. Да, поэтому состав начинает меняться. Тем не менее, мы держимся, мы, понятное дело, не сдаемся. У нас вариантов просто нет. В Тернополе есть прекрасные музыканты, прекрасные вокалисты. И наш знакомый хороший Тарас Мельник принимает наше предложение для совместной работы. Так получается, что да, все музыканты хорошие, и ну, почему-то как бы оно все время. Но да, ничего не могу сказать, просто великолепнейший вокалист. Вот сейчас, вот, кстати, будет на голосе краины, и Украины 10 березня, по-моему, там начинаются трансляции. Могу наперед сказать, что к нему повернулись четверо человек, то есть э, э, молодец, в общем, одним словом. Вот этот состав Старосом, там уже был у нас Тарас Мельник, значит, Игорь Ващишин на клавишах, я на гитаре, Сережа Лещук на бас-гитаре, Вова Ващишин на... Кстати, два брата, Игорь Ващишин и Вова Ващишин на саксофоне, и Вова Костык на барабанах. Вот именно в этом составе у нас уже пошло такое, именно мы начали работать больше над каким-то таким шоу-диско, уже в костюмах красочных... Это уже был не просто какой-то кавер, и мы стремились всегда не просто выйти на площадку, так скажем, и так, как говорится, в чем, вот в чем это, и так играть. То есть захотелось помимо э, исполнительского, так скажем, мастерства еще дать шоу, чтобы это было по-настоящему привлекательно. И у нас это получилось. Мы э, нашли костюмы, нашли как бы тему, вместе сидели, совещались, э, нашли, заказали костюмы, нам их прислали с Англии. Э, мы все это, значит, мерили, кто-то, вот Игорь говорил, я не буду в выступает это все это будет но ничего он понял что все нормально то есть и когда мы конечно первый раз выступали первые вот разы это было конечно фу. люди такого не видели это было интересно мы потом сняли видео и нас начали везде очень много приглашать это реально такого нигде не было Особенно важной, эм, так скажем, эпохой моей так, в жизни музыкальной это сессионная работа, то есть работа на студиях. Конечно, много можно вспомнить о э, всяких разных исполнителях, с кем бы я работал, но особо хочется отметить те работы, в которых я принимал э, достаточно большое участие. Имеется в виду, писал целые альбомы. И первый такой опыт у меня был с Кузьмой и Скрябин. Это был 95 год, и альбом назывался «Сказки», по-моему, был альбом. Это мой первый опыт сессионной работы с совершенно другими музыкантами и совершенно в другом стиле, отличающимся кардинально от того, что мы делали когда-то. Очень интересный опыт. И а, тогда я этого не понимал, но сейчас я понимаю, что, в общем-то, для музыканта, для любого, самым важным, мне кажется, является сессионная работа. Потому что это, наверное, мечта любого музыканта, здравомыслящего, так скажем, профессионального, чтобы на студиях записывать с первого дубля. Пришел на студию, сразу взял и записался. Как-то помню, пришел Кузьма с Шурой к нам домой, принес какой-то баян Шура, он играл на баяне, что-то мы репетировали, сейчас даже сложно вспомнить, что. А я всегда, когда э, занимаюсь, я записываю иногда то, что я делаю на магнитофон. И как раз в это время, когда он приходил, я записал какую-то партию бас-гитары, какую-то вещь. И послушал этот момент. И он заходит, да, слушает, так, а кто? Что это играет? Спрашивает меня Кузьма. Я говорю, ну вот я занимаюсь. Он так да, ух ты, интересно. Все, как бы вроде бы мы больше об этом не говорили, но через пару дней он говорит: слушай, давай запишем альбом, там какой-то помоги нам, что-то там сделаем. И все. Ну, без проблем, с великим удовольствием. Вот и вот мы начали писать этот альбом. Да, сейчас я тоже сложно вспомнить как бы какие-то нюансы, но альбом, по-моему, получился интересным. и Мне он очень понравился, и потом впоследствии, я долго много слушал, и Кузьма был мне благодарен за это, и в общем я ему, наверное, больше был благодарен за это. Чи нема, та я бачати ваших чудес. І добра велі тільки себе. І підосмішка вже кодалась давно. Та ваша казка до посуде кіно кіно. Музикант, аранжувальник Костянтин Тараненко у Голкліпі дивимося і слухаємо далі. Такой еще большой опыт можно вспомнить с Виктором Павликом. В начале 2000 года в Тернополе, сейчас он уже в Киеве, был Володя Цап. Прекраснейший музыкант, аранжировщик. Вот один прекрасный момент, я, мы где-то работали вместе, я взял бас-гитару, просто так и начал что-то играть. И он то увидел, говорит, все, будем писать бас-гитару только у меня, только ты, и все, и без всякого этого. У нас был такой тандем с Володей с Цапом, мы писали аранжировки, очень, я не знаю, переписали, наверное... Все пол, вообще весь Тернополь, пол Украины и все такое, да. Но в какой-то момент он работал с, с Виктором Павликом. И вообще очень интересный такой момент. Я бы хотел вспомнить первую встречу с Павликом. Он об этом не знает, и вообще никто об этом не знает, и не ты, и вообще никто. И мало вообще я кому-то рассказывал. Когда-то в 89 или 88 год, у меня друг занимался на базаре торговлей валюты, То как вот валютчики стоят, он занимался. И мы с ним стоим, разговариваем, как сейчас вспомню подходит к нам э, очень серьезно выделявшийся из всей серой массы в то время, все какая-то черно-серая, вся такая масса ходит. А у него был, у Павлика подходит, у него кучерявый какой-то волос был, как у принца там, где, я не знаю, такой есть исполнитель. И какой-то такой длинный жакет джинсовый, какого-то зеленого цвета или какого-то, не помню, серого. Ну, какой-то такой, очень такой, сразу выделяется. А я его не знал в тот момент, но вижу какой-то явно, ну, явно музыкант какой-то. И он так подходит, почему-то ко мне подошел, так, грины есть. так тихо, грины есть. И, а я не понял, что, это за, что за грины такие, я даже не знал, что это за слово обозначает на самом деле, потому что к этому не, не имел ни малейшего отношения. Он видит, что я совершенно такими, с такими глазами, он обращается к другому. И так я, это все. Вот так мы с ним познакомились. Ну, как познакомились? Ну, визуально, так скажем. А потом как-то Дембровский своего клуба Сашка Дымбаровский, с Назазией говорит, слушай, я там был как-то на свадьбе, там играла группа, эм, и там был гитарист, как он пел, а как он играл там вообще. Эм, а я говорю, как его зовут? Вроде бы Виктор, Витя его зовут, вроде Витя Павлик. Ага. Ясно. Ну хорошо, думаю, что, что такое там за... И так его расхваливал, думаю, ну что ж он там играет, это же интересно. И вот уже впоследствии, где-то там, по прошествии какого-то количества времени уже, Анна Мария уже появилась тогда уже. Да, и Витя произвел, впечатление, ну понятно, что он и поет, и, и играет на гитаре, ну, произвел впечатление гитариста очень вкусного такого, очень все продумано, очень смачно, а в то время мне это казалось просто каким-то сверх там, очень интересным. Вот такой вот момент. И вот можно отметить такую вещь, что он как бы, он музыкант, не просто человек, который там вот решил себе петь и начал петь, а вот он именно, он брал в руки гитару и мог петь любой, там, например, помню, мы ехали в поезде как-то на какой-то фестиваль, он пел, взял гитару и пел какие-то фирменные песни. nothing more than tea году Володя Верминский собрал коллектив. У него была программа, сейчас даже не вспомню, как называется, прекрасных музыкантов, тоже такой сборник у нас был со всех групп. Он собрал и вообще со всего Тернополя лучших музыкантов. И вот в этом проекте я работал там на акустической гитаре. Хороший был проект, к сожалению, потом это был только один концерт, и, и, и все. Потом он делал совершенно другую программу. И так вот на этом у нас наше творчество прекратилось. Я начал тесно общаться с Сережей Степановым, Как-то пришел он ко мне на студию. Он собирался писать какие-то свои вещи, альбомы, причем в латинском стиле, какие-то там народные песни, мешая разные стили. Было бы неплохо как бы, вместе нам что-нибудь сделать. И я начал писать ему, прописывать гитары. И у нас дело пошло очень хорошо. Мы почувствовали себя так друг с другом в очень в таком тандеме творческом. Мы начали друг друга понимать очень хорошо. Он ко мне начал прислушиваться, э, то есть я к нему, и мы начали обмениваться очень такой информацией, тесно. Да. И вообще, говоря о Степанове, это такой энерджайзер музыкальный. Это в Тернополе сложно встретить такого ну, человека. Это, наверное, ну, очень такая весомая единица в Тернополе. позвонил ко мне Сережа. Говорит, Костя, приди, надо, вот есть человек, надо было бы с ним подумать, и мы сразу попробуем что-то сделать. Я говорю, ну хорошо. Я прихожу и знакомлюсь с, с Василием Броном. Произвел впечатление человек очень спокойный, очень спокойный, такой вежливый человек. Он берет гитару в руки и начинает просто пить. То есть, не задумываясь, он, он поет как бы оттуда, из середины. И вот именно это и цепляет. Мы делали аранжировки прямо на ходу. И мы начинаем это делать. И у нас получается, и причем очень хорошо получается. И э, Сальбронов был ну, доволен э, тем, той работой, которую мы проделали. И, насколько я понимаю, она очень успешна, и людям это действительно нравится, потому что она из глубины, оттуда все у него шло. Помолись, мама, и за сына и дочку, помолись, родная за своих внучат. Одягнися, мамо, лиши ту сорочку избирай родину за столом уса. у меня началось сотрудничество с Марьяной Настайкой. Мы записали с ней песню, ее песню «Я твоею була», такая цыганская, такая цыганская, такой цыганский романс. И вот после этого мы начали с ней как бы, думать о том, что возможно сделать какой-то проект, возможно какие-то песни под, только под гитару, только под акустические. В общем, сейчас это все продолжается, и мы пытаемся сейчас сделать некий проект, так скажем. То есть это все сейчас на стадии такого зарождения. Если есть мечта, за этой мечтой нужно обязательно идти. И обязательно они достигнут этой мечты. Они выкрутятся, выкрутятся так. Будут такие состояния, когда, если даже все, все потеряно уже, так скажем, все равно, если будет сохраняться эта мысль научиться или достигнуть чего-то, то, то каким-то образом где-то кто-то почему-то произойдет так, что зацепится за эту возможность, и эта ниточка пойдет, поведет тебя дальше по этому пути. Поэтому только за своей мечтой ни в коем случае не сворачивай. И все будет классно. Сьогодні в гостях у Галкліпу був музикант-аранжувальник Костянтин Тараненко. Ми були як завжди в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в західній Україні музичному центрі Бастер. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов. Люди! А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.